До нас пришел представник рабочей группы Донецкого Евромайдана и депутат от партии Батьківщина Сергей Челин. На днях было заседание рабочей группы Евромайдана. Что решили? Ну, принято решение э, активом оппозиционных сил Донецкой области. Это представители Евромайдана, представители политических партий, общественных организаций, профсоюзов. Э, выйти в субботу под стены областной прокуратуры Донецкой области. И вот те проблемы, которые в течение достаточно длительного времени не рассматриваются властью в Киеве и на местах в том числе, эти события связаны с избиением активистов, с незаконными задержаниями, арестами, с пропавшими людьми, и самый главный вопрос, люди погибли и тысячи людей получили увечья разной степени тяжести. Какая на сегодняшний день в правоохранительных органах в прокуратуре проведена работа? Есть ли какая-то ответственность чиновников или посадовых усип, которые представляют силовую группу в Украине? За те фактические преступления, которые были совершены, в том числе властью, представителями власти, или при попустительстве в Украине, мы эти вопросы хотим озвучить из Донецка. Это нас непосредственно коснулось. Почти неделю мы терпели давление под памятником Шевченко, когда собирался Евромайдан. Майдан. И вот это жесткое противостояние, которое было то ли санкционировано, то ли одобрено, то ли при попустительстве местной власти, как городской, так и с обл. администрации, облсовета, правоохранительных органов. У нас несколько людей пострадало. У нас нескольким людям, достаточно большому количеству людей, в том числе мне угрозы в виде смс, вроде в виде каких-то звонков, которые поступали и продолжают поступать. Если мы не выйдем, не объединимся все вместе и об этой проблеме не скажем, то каждый тогда остается наедине сам со своей проблемой. Человек начинает испытывать страх, сомнения, выходить из дома. Некоторые люди боятся, начинают провожать друг друга. Вот. Я думаю, это ну, недопустимо. На улице 2014 год мы в центре Европы развитая страна, которая не так давно еще озвучивала что ее путь и видение это только Европа, Европейский Союз. И вот то, что допускает это власть в Киеве, то, что это, на это спокойно смотрит как президент, так и Кабинет Министра в полном составе. Ни никаких действий, никаких отставок, никаких громких расследований. Или, по крайней мере, пошел уже там третий месяц, как стоит Евромайдан, и уже несколько ключевых дней, которые упущены а люди продолжают страдать, продолжают сидеть за стенками. Около 300 человек сейчас, ребят, находятся арестованными, задержанными. Вот. То есть вот эта, вот эта проблема, ее поддержали все, и мы хотим в субботу 8 числа в 12 часов дня на площади Майдан правосудия, площади правосудия собраться и сказать наше мнение может быть, даже сказать пути решения, как мы видим это, от Донецкой области. Вы поддерживаете действия оппозиционных сил Киева, переговоры с властью, например? Ну, переговоры всегда хорошо. Переговоры, когда люди сидят за круглым столом, есть надежда на то, что на улице не прольется кровь. И это мы уже видели, это было и это продолжалось месяцами. Другое дело, что на сегодняшний день не только я, и все ведущие эксперты, политологи, журналисты, экономисты, все, все уже простые граждане, жители понимают, что фактически это не переговоры, а постоянно такой язык ультиматума, даже тот закон, который, который был принят и на, на какое-то время мы подумали, что снимет напряжение в обществе. Это отмена законов, принятых 16 числа, которые фактически, многие эксперты сказали, что как-то так интересно проголосовали, что законы фактически действуют. И самое главное, что вот это закон о заручниках, то есть люди, которые пришли мирно, в том числе мирно, выразить свое мнение под каким-то конкретным учреждением. Где-то, допустим, на Майдане, где-то, может быть, на какой-то улице. Их половили, при этом очень многих жестоко избили, и разными поводами задержали, арестовали, и это около 300 человек. И ценой вопроса освобождение административных зданий и дорог. Но это самый настоящий ультиматум. Так разговаривают только террористы. Это захватывает ж, живых людей. Это за каждым человеком. Это его семья, это его дети, это его родители, это жены, туда попали журналисты, туда попали инвалиды, туда попали достаточно пожилого возраста люди, которые даже, даже в случае применения этого закона он называется как амнистия. Это все равно остается на, на человеке черный след, он остается под колпаком. И это позволяет дальше власти этих людей держать ну, фактически в заложниках и дальше, даже, даже после того, как амнистия будет к ним применена. Поэтому отменять эти законы надо только способом декриминализации. И вот это может в обществе как бы немножко понизить градус, часто очень сейчас применяют вот такое выражение, понизить градус в обществе. Действия оппозиционной силы, в которую вы входите в Донецке, они как-то координируются с Центральным штабом или вы действуете как автономная единица? Ну, мы сейчас говорим о политической партии Батьковщина. Да, да поэтому что значит автономная сила? Это одна из крупнейших ну, оппозиционных допустим, партий. Вот что-то вы планируете? Вы должны там отзваниваться, говорить о всех ваших действиях? Но действия, понятно, координируются определенным образом. Об этом мероприятии ну, и знают, и санкционировали руководство партии, народные депутаты, которые закреплены за Донецкой областью. То есть это в виде решения, которое принимается, которое принимается поддерживается в Киеве, которое принимается здесь, радой партии, бюро, которое партийное бюро около 15 человек. Это проговаривается с городскими руководителями городов, районов. И вот это мероприятие фактически инициаторами была Батьковщина Донецкой области этого мероприятия, потому что люди, которые пострадали в том числе в Донецкой области и угрозы, которые на жителей, участвующих в Евромайдане в Донецке, они приходили к нам, в нашу общественную приемную, ко мне, и вот это давление и прессинг власти можно остановить, только выйдя и эти проблемы, озвучив ну, достоянием гласности. То, что место и формат это, допустим, можно изменять, но то, что надо проблему вынести, и после этого только можно посмотреть, каким механизмом ее решать, может быть, опять же, переговорами, в том числе с местной властью, с обладминистрацией. Фактически она на сегодняшний день является основным переговорщиком, но и основным инициатором раздражителем всех действий, направленных на непровластную позицию в Донецкой области. На серверах Батьковщины, которые изъялась личная милиция, были документы, которые свидетельствуют о том, что Майдан был спланирован, это была технология. Как Вы это комментируете? Ну, спланировать Майдан – это… Вот, знаете, заявил чиновник или человек, который, ну, или мало разбирается, или является просто техническим работником, когда миллионы людей выходят и в течение нескольких месяцев стоят, несмотря на угрозы, на покушение угрозы к жизни, покушение на здоровье, безопасность, на аресты, и вот это можно спланировать, то, ну, это недальновидное заявление. Если это от правоохранительных органов, то они но некомпетентны, по меньшей мере некомпетентны. Это первое. Второе, то, что какая-то могла быть информация на северах по поводу того, ну об этом говорили все, все политологи, все, кто меряли ситуацию, вот эту наэлектризованное общество, и понимали, что это выплеснется. это была даже информация о тех социологах, которые работают конкретно на партию региона, к примеру, на президента. Поэтому спланировать такое и каким-то образом возглавить, ну, по крайней мере, на первом этапе, это, это было невозможно. И доказательством этого являлось то, что первое время Майдан, Евромайдан, не принимал политиков. Было очень много таких факторов ярких, когда отдельных лидеров просто не принимали, не допускали к трибуне, выступления на нетушителям кличка, облили, не допустили... Луценко, то есть э, народ и общество, которое поднялось, сама, самоорганизовалось, сама э, выбрала, выкристаллизовала себе лидеров, и вот эти лидеры на первом этапе являлись лидерами Евромайдана. И только потом, понимая, что переговорный процесс с властью могут вести только политики, и только компромисс надо искать в Верховной Раде Украины, тогда вот есть такое на паритетных э, основах Такая вот договоренность, что представлять интересы Майдана и народа Украины, протестно-настроенного народа Украины, будут политики от оппозиционных сил. И на все встречи, на все круглые столы они получали мандат Майдана. То есть выносились вопросы, принималось решение, после этого только они участвовали в переговорном процессе. Поэтому подготовить, я, я думаю, это не соответствует действительности. То, что информация на серверах была. О о готовящихся каких-то, ну, это мое мнение такое. Ну, Информация-то была, тем не менее? Информация была только от правоохранительных органов. На что была реакция Батьковщины, что это, это не соответствует действительности. Реакция Батьковщины, в общем-то, понятна в этой ситуации. Ну, иначе бы мы доказательства видели, слышали бы, потому что изъяли уже, уже прошло несколько месяцев, пока тишина. Это, знаете, время от времени, последнее, что можно, это сказать, что вот на серверах мы что-то нашли, или, к примеру, что когда-то что-то сказал Луценко, а теперь можно возбудить уголовное дело и за какие-то призывы посадить человека в тюрьму. То есть эти, эти методы, которыми власть и силовые структуры действуют, но уже, уже ни у кого из здравомыслящих, здравомыслящих людей не вызывает ну, доверия, скажем так. Скажите, какие ваши личные амбиции вот в этой всей ситуации? Если э, сторонники Евромайдана так сказать, победят, кем вы видите себя в новой системе? Так получилось, что уже около 10 лет я являюсь оппозиционером в Донецкой области. То есть мое мнение, мои взгляды являются оппозицией к взглядам и мнению властей, в том числе партии региона, потому что других фактически, других представителей у нас здесь нет. Говорить о каких-то амбициях, вот мне 45 лет, и все мое богатство ⁇ это моя семья, мои друзья, мои три дочки, которые у меня есть. А понимая, что что-то в жизни, что могу я личным примером своей повседневной работы, в том числе как, как депутата, районного депутата, э, я могу повлиять на то, что появится шанс просто у них, у всех, у родных, близких, у тех людей, которые живут, появится тот шанс, который называется, э, ну вот, Европейский образ жизни ⁇ это когда работают законы, это уникальный шанс, когда могут работать законы в Украине, и когда не надо будет платить огромные взятки за то, чтобы вылечить своих родных, не надо будет платить огромные взятки для того, чтобы выучить своих детей, не надо будет любому чиновнику за любую справку платить взятку, и фактически жизнь человека превращена в Украине и в том числе в Донецкой области, это только зарабатывать для выживания средства, часть которых как пылесосом вытягивается властями под разными предлогами. Это начиная от несанкционированных оплат в садике, и я и моя семья, и все, все вокруг с этим сталкиваются каждый день. И вот если один раз шанс есть это поменять, то любой уважающий себя человек, тем более мужчина. Вот чтобы не было стыдно потом перед памятью погибших дедов и отцов наших, что мы сидели и мы допускали, что нас вот таким образом изнасиловали, насиловали каждый день, как было во Врадиевке, как было на Майдане в Донецке, как было на Майдане в Киеве, как было на День Соборности в Донецке. Вот что это в дальнейшем не коснется наших детей. Поэтому все, что делаю я, это ради будущего наших детей. Тем не менее, есть Донецкая область госадминистрации, есть Донецкий горсовет. Вы себя видите в структуре этих органов? То есть конкретная какая-то должность может быть? Я не думал, я не думал никогда об этом. Ну, вот смотрите, очень, очень просто я могу ответить на этот вопрос. Если бы я системный человек, я занимаюсь Общественно-политической работой и деятельностью достаточно давно, то за 10 лет я бы ну, что-то бы захотел, получил, договорился. Может быть, заключил какую-то договоренность с властью и ну, уже в эту, в эту структуру бы попал. Пока ты борешься, то думать о каких-то наградах и посадах давайте пройдем этот путь, тяжелый путь, давайте будем живы, здоровы и подчеркиваю, живы. Мы видим, какая цена страшная бывает за вот то, что называется свобода, называется демократия, называется независимость. Поэтому себя в ближайшее время я вижу как один из представителей оппозиции в Донецкой области. И каждый человек, который через общественное приемное, через личный контакт, я за это время, за этих несколько лет, я раздал тысячи визиток, и каждый день у меня происходят встречи, контакты, приемы в общественное приемное. Я буду помогать. Людям я буду по возможности решать их проблемы и улучшать их жизнь. Пока вижу себя я только в этом.